Ну как ремонт? Ну как, пыли много, идет. Делаю подрозетники, тробовку под провода. Вот, как-то так. Вышел, телефон еле нашел, он весь в пыли был. Ну пойдем покажешь. А что там показывать? Что, мало сделал? Пыль летит. Сделал мало, а пыли много. Вот под розетку. Подрозетники делаю, вон, тробовку. Штробовку вот сейчас, ага. Вот сейчас Так вот. пропилю, потом буду долбить. Как-то так. А еще здесь будет двойная розетка. Здесь будет розетка двойная. И там будет еще двойная розетка. И выключатель еще. Да. Ребята сняли обои. Так, еще надо все заместить. Теперь мы занялись розетками. Вынесли из кухни нашу мойку, потому что без Временный нее... умывальник. Да, временно умывальник. Ну вот здесь вот немножко мы сделаем такой вот косметический ремонт, чтобы перенести сюда нашу комнату. И уже начинать ремонт в нашем зале. Стены загрунтуем перед Покраской. покраской, все это грунтанем, все сделаем, потом это уже стены как сделаем, линолеум застилаем. Теплый пол у нас уже сделанный в этой комнате, все, осталось только в котельную трубы протянуть. Теплый пол, ага, потом. Ну, Ну, сейчас снимаем вот эту верхнюю слой. Мы думали, ребята, что это у нас плесень. а это... Это не плесень, она не пахнет плесенью. Видите, что у меня осталось? Я вот потерла, и осталось белый налет. Это клей обойный такой у них здесь был. Наверное. Потому что это И... верхний слой сошел, вот мы стерли. Вон стены, видите, А, какие нету плесени там внутри. оранжевые стены. Как будто суриком их покрывали. А сурик это что? Ну, это корабельная краска. А. Если бы простой краской делали, она так не слазила бы это. А это вот суриком. Это хорошо или плохо? Ну, не знаю, как для строительства это. Я бы так не сделал. Все. Ну ладно, не буду тебе мешать. Так, мешать ты мне не будешь. В зал там не летит пыль. Немножко есть, ничего страшного. Все равно сюда переезжать, все вытирать. Ну а здесь вот эти вот будут досточки убираться. Делается, из них будут мне грядки. Вот. Ну, а здесь вот. И тоже готовится. Да, пол готовится чуть теплый. Туда пыль не летела, но пыль немножко есть, но ничего страшного. А закрой там окно. Видите, какая дымка идет из дома. Вот папина работа. Ну а я иду к работе своей. Сейчас в ящичке сложу я морковку и свеклу. Так как у нас нету погреба, мне придется сейчас из свеклы делать различные икру. Я делаю. Довольно вкусная получается, я вам покажу. Идет 2 килограмма свеклы, килограмм моркови, килограмм лука, килограмм помидор и полкило перца сладкого болгарского. Получается очень вкусно. Наша Багира изнывает от жары. Но ей очень нравится здесь, да, Багир, нравится? Пока мой муж занимается ремонтом, я потихонечку прореживаю свою свеклу, свою морковку, потому что она плотно растет. А свекла всходит, она дает сразу 2-3 ростка, поэтому прореживаю. Такой нотки заканчиваю свой фильм. Будьте с нами, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Пока-пока, до новых встреч!